Мне очень понравилось, потому что история про креативную гостиную, которую мы сегодня вели, где решали кейсы нашей компании Genotec, она мне кажется очень продуктивной, потому что, во-первых, мы смотрим, как работают разные компании, конкуренты, реальные, и это дает градус серьезности, потому что никто не работает на отшибись. Во-вторых, очень полезно нам со стороны посмотреть на наши проблемы, но со взгляда профессионалов. И это очень хорошая помощь. Сегодня со мной были административный директор, HR-менеджер наш ведущий, и они получили, если не готовые ответы, то хотя бы направление, куда думать и в какую сторону думать для решения тех задач, которые реально у нас есть, и мы пришли с реальными кейсами. Поэтому мое впечатление очень положительное. Я не очень успел оценить все остальное, кроме, как всегда, большой масштабности и огромного количества интересных тем, когда ты разрываешься, что тебе послушать, что посмотреть. Но в любом случае, с года в год мероприятие становится только лучше и качественнее. Я в этом совершенно уверен.